Итак, сегодня на обзоре таксопарк Такси Хайп, который действительно является лучшим таксопарком России. Ему доверились уже очень многие водители и не пожалели. Конечно же, это моментальные выплаты, быстрое подключение, огромные заработки, круглосуточная поддержка, да и вообще кармически правильная установка, которая позволит тебе, мне и всем, кто с нами, заработать невероятное количество денег, которое останется потом только придумать, куда потратить. Поэтому переходи по ссылочке в WhatsApp внизу, мы всех подключим очень быстро, и будет тебе счастье и море бабла. Что за видуха? Возникает у вас вопрос, Женек. Я примерю сегодня свой любимый образ деревенского паренька, которому чужды все городские события и который переживает только за своих питомцев, которые живут у него на не на вольных хлебах, вот, в каких-то загончиках, в каких-то сарайчиках, вот, и приносят ему молочко, мясо и яички. Яички. Да, вот. Собственно говоря, попробуем сегодня запривлечь самочку вот на этот вот, как это сейчас, экологически чистый образ. Вот, я вот специально рубашечку надел. Вот, она немножко мне поджимает. Но это вот, как сказать, издержки профессии фермера. Хотя я бы, скорее всего, назвал себя колхозником. Вот. Подождем красавицу и посмотрим, насколько я для нее окажусь приятным сопровождением сегодняшнего дня. И самое главное, конечно же, вечера и ночи. Ладно, смотрим. Привет! Заходи. Как дела? Хорошо. Как ты хорошо выглядишь! Не то, что у нас... Ну, неважно, потом скажу где. Ну, выглядишь прям шикарно. Да, спасибо. Это у тебя телефон, он фотографирует? Да. У меня просто кнопковый. Алло. Пропадать. Ну, тоже неважно. Как добралась? Нормально, на такси. Вообще мог бы заехать, конечно. Я не очень в городе ориентируюсь, если честно. А ты местный? Нет, я не местный. Я живу в пригороде, в далеком, скажем. Мне 2 часа до города еще ехать. Да ладно, расслабься, чего ты? Я ж доехал. Я просто не знаю, правда, могу запутаться. Тебе не холодно? На улице зима, а ты в такой повязочке. В шапке надо ходить. У меня просто шуба очень хорошая. Гриб. А голова? Ну, нормально. Всяко лучше, чем... А что у меня? Ничего. Ты знаешь, зато как тепло? Что? Рубашка, немножко она с ниточками, но у меня другой не было. Мне кажется, она тебе маловато. Ты знаешь, я ее давно не надевал, повода не было. Я не ходил на свидания уже 1 000 000 лет. Развелся с женой, с первой, и, короче, вот до второй так и не дошел. Вот, и, к сожалению... Интересно, почему? Не знаю, дел много было. Вот. И у меня эта рубашка, она как бы с молодости, а я в последнее время много тружусь, много физическим трудом обременен. И из-за этого, видимо, я немножко в габаритах увеличился, и теперь рубашечка немножко мне жмет. Но она красивая же. В смысле физическим трудом? Ты говорил... Я тебе потом расскажу. Давай лучше про тебя. Расскажи мне про себя. Вот про тебя хочу послушать. Зря я ехал, не зря все-таки. Знаешь, как тяжело по кнопковому телефону в город доехать? Это очень тяжело. Ну, вообще-то у меня все на сайте как бы было указано, чем Ну, я занимаюсь. Ты забыл? Ну, расскажи мне еще разочек. Ну, может, что-то изменилось, пока ты шла. Ты же ехала тоже издалека. Ну... Такая ты красивая. Зверюшку, правда, немножко жалко это. Ну, да ладно. Давай, рассказывай. Ну, вообще, я фрилансер. Я в основном... Кто ты? Фрилансер. Это картофель фри делает, который? Нет, Чего, блядь? Не, ну я просто... в общем, я с компьютером работаю. Есть у тебя такое? Или И кто на кого работает? Ну, ты говоришь, я с ним работаю. Или Ну, вы... Ну, да ладно, я неважно. работаю с крупными корпорациями, с крупными фирмами. Я дизайнер.
Знаешь такое? Ну, что-то я слышал такое. Ладно, не заморачивайся, в общем. Я тоже так думаю. Это, мне кажется, очень сложно. Да. Так, и... Ты давай-ка лучше про себя расскажи, а то я что-то не понимаю, как бы... Слушай, ну раз ты была откровенна, и ты этим дайвингом занимаешься, вон, с компьютером каким-то. Я, знаешь, скажу тебе правду. Вот есть у меня мечта такая. Я вот последние годы все один да один. А есть у меня мечта жену вторую себе найти. А она, понимаешь, должна кое-что со мной вместе делать. И я такой... Да погоди, ты такие глаза делаешь. Кстати, знаешь, глаза как у моей Марго. Буренка у меня такая, Марго. А свинку главную у меня Пеппа зовут. Я не смотрел этот мультик, но мне деревенские мальчишки подсказали. У меня есть хутор. В этом хуторе у меня хозяйство. Поросята, козлята, утята даже есть. Я недавно стал выращивать. Буренки. Подожди, вот. ты говорил, у тебя бизнес. Так у меня ферма. Ты знаешь, как это сейчас очень... это приезжают городские, да, посмотри, все руки в мозолях. Это я даю корову. Там есть один нюанс для жены. Ну, помимо того, что нужно научиться вот до корову доить, если ты не умеешь. Но я тебя научу, чтобы мозолей не было, я тебе перчатки дам. Вот. Надо вставать рано. Я думаю, для тебя это не проблема. Слушай, ну в 4 утра надо встать, потому что в 4:30... Прости, но уже... я в это время только спать ложусь. А, что, серьезно? Да, конечно, у меня просто разное время с заказчиком, поэтому я в это время только проекты заканчиваю. Слушай, а если вот сейчас же зима, а вот зимой, это я сейчас про летнее время сказал, а зимой можно в 6 утра вставать. Чуть-чуть попозже. Очень существенно меняет дело. Я в 6 утра только ради балийского заката. Ой, рассвета, боже. Ради Да. чего? Ну, Бабалийского чего? балийского рассвета. А, это коктейль какой-то, наверное. Нет, это есть такой остров. Так И там называется, рассветы Балийский очень красивые. рассвет. Да. Нифига себе остров, никогда не слышал. Но это, наверное, в какой-то другой области, может, в Псковской, я-то в Новгородской. Это не в России. А, да ладно. Ну, Неважно. согласен, неважно, раз не в России. Я дальше своего хутора никуда особо не выезжал. Сюда, Да, ты, говорю, оно еле видно. доехал по кнопковому-то телефону. Вот, и мне нужна вот такая жена, которая, понимаешь, со мной вместе просыпается, доит коров. Мы это молоко потом как-то перерабатываем, делаем сливки, творожок. Опять же, курочек А у тебя надо нет яички наемных собрать. сотрудников? Нет, ну как они? Как нет? Как кто-то дал к свинье кличку Пеппа? Я же сам не знаю, кто это. Может, это папа ее был на свинку похож, говорит папа, потом стала Пеппа. Я не знаю. У меня есть один мальчик, кривой немножко. Вот, он дурачок. Но он не справляется, понимаешь? Он там яички может собрать, и то не все, потому что много разбивает. Причем иногда путает и разбивает свои, вот, которые я... У меня сейчас складывается впечатление, что ты меня троллишь. Нет, как-то, нет, типа, да какой там, это ты реально что? твоя деятельность? Да, и я в этом живу. Ты знаешь, я пробовал в молодости жить в городе, но я вот, честно, я бы тебе, кстати, фотки показал бы своих вот этих вот всех. На кнопочном Марго. телефоне? У меня нет, я не взял с собой, у меня фотоаппарат такой есть. Вот, он, кстати, цифровой. Я его в 2007 году купил, да. Вот, там есть несколько фотографий моих животных. Но суть не в этом. Хозяйство большое, и мне нужно, чтобы ты, как вот моя будущая, возможно, в перспективе жена, смогла с ним тоже справиться. Ну, вдруг я захвораю, понимаешь? У меня 7 коров. Их надо доить. Ты понимаешь, пока до 3-й тёлки дойдешь, руки уже устают. Понимаешь, за сиськи дергать. Это тяжело тебе, я тебе могу сказать. Это вам не вот чем ты там каким-то дурингом занимаешься. Что ты там сказала, я не очень понял. Вот. Ну, ты знаешь, я не хочу, чтобы вот... Я хочу, чтобы, знаешь, у нас сейчас... Вот чтобы не было у тебя там настрой против меня какой-то не очень хороший. Я хочу, чтобы немножко как-то вот нас сблизить. У меня есть для тебя сюрприз. Смотри, вот сейчас я чуть-чуть отряхну. Вот так вот, смотри, это тебе. Зимой, мне кажется, это очень актуально. Держи. Ну, возьми, это тебе. Ну, я покупал, что-то, держи. Вот, это тебе, чтобы у тебя чуть-чуть настроение поднялось. Как тебе? Они что, ты сам их делал? Не, я их купил. Ну, ты понимаешь, сейчас же зима. Я по полям походил. Это не мой. Я по полям походил.
Это же с этой козочки с моей. Хотя странно, стригли недавно. Ну ладно, вот. Ощущение, что этот букет у бывшей твоей побывал. Нет. Ты передариваешь? От бывшей у меня только костюм остался, который у меня на аватарке. Я в нем женился. Это было в 2001 году. То есть он практически новый. Сколько ему? 24 года всего. Это не так много. Ну, не суть. Ты знаешь, это очень сейчас... Во-первых, они дольше простоят. Я тебе больше могу сказать. Они могут очень долго стоять. Я походил по полям сегодня с утра, пытался что-то собрать. Ну, ты знаешь, ни хрена не растет. Вот не нашел ни одного цветочка. Потом я ехал мимо... Там кладбище было там у нас в деревне, вот. Потом, соответственно, магазин у нас, вот этот сельпо. И там были вот эти вот классные цветы. Я думаю, почему бы тебя не порадовать и не купить тебе этот это цветочек? просто кринж какой-то. Ты порадовалась? Ты что, угораешь с меня? Почему? Типа я должна вот это принять? Что это такого? вообще? Вот смотри, какая цвет какой красивый. Мы на похоронах или на свидании? На свидании. Я первый раз в жизни вообще держу подобные цветы. Это... Прикинь, как я тебя удивил. Круто же, да? Чего? Я пришла сюда, к тебе. Так. Потратила свое время, подготовилась. Я сделала прическу, укладку. Так. А я цветы купил. У меня шуба дороже, стоит, чем, не знаю, вся твоя машина. Ты что, угораешь? Ты сейчас серьезно мне предлагаешь идти твоих коров пасти? Возможно, все это тебе просто кажется, потому что здесь немножко навозом пахнет. В смысле Я кажется? с утра навоз возил в машине, мне нужно было удобрение привезти для картофеля в теплицу. Я вот немножко, может быть, здесь попахивает, но это не от меня, это сзади, там мешочек еще один остался, я его не довез. Я не хочу больше это слушать. Мне уже хватит. Вози свой навоз, дои своих телок, блядь. Да. Без меня, пожалуйста. Это вообще не моя жизнь, это не про меня. Как я выгляжу, как ты, посмотри на себя. Так, Мне вообще стыдно, что я нахожусь в этой машине. Может, цветы возьмешь все-таки? Да. Извини, Жоржетта. Волосинку твою потом выброшу, оставлю. А может и не выброшу, себе оставлю. Вот представляете, как оно бывает? Вот шел парень к успеху и цветы купил, и экологически чистым бизнесом занимается, и телок доить умеет. Вот, все руки в мозолях. Да я на самом деле любого могу подоить. Вот. Опыт большой, слава богу. На свиданиях такой... В общем, не всегда до финала доходит, поэтому, что касается вот этих всех процессов, это у меня прям налажено. Вот. Я не знаю, что они, вот эти городские, все выпендриваются. Если б я вот к деревенским подкатил бы так, ну вот, они бы с радостью. Просто у нас в деревне уже никого не осталось из девушек. Вот, приходится в городе искать. Где ты, моя ненаглядная, которая могла бы справиться не только с моим хозяйством, но и с хозяйством моей фермы? Хотя ферма принадлежит колхозу, я там просто работаю. Но мне нравится. И запах тоже ничего. А они все вот эти вот парфюмы, шмарфюмы. Чем она сказала занимается? Дизлайком каким-то. Хер знает. Ладно. Напиши мне, любимая моя, и мы с тобой обязательно встретимся. И я подарю тебе не только эти цветы, но и мешочек навоза, который у меня остался в багажнике. Таксопарк Такси Хайп лучший во всем. Очень крутая служба поддержки, моментальные выплаты и невероятные заработки. Нас уже больше 1000 в команде. Приходи, и будет тебе счастье.